А если я не вопрос? Молодцы. Все, давайте еще раз. Как вы? Игры. И всегда. Кстати, на другом кругу соблюдаем. Правильно. А еще? Технику безопасности. Поэтому вы должны сами контролировать для того, чтобы не упасть. Для того, чтобы не толкнуть никого. Играешь честно. Сам вообще играешь по правилам. Молодец. Хочу спросить такой вопрос. Что в этой игре мы с вами сейчас развиваем? Кальмар. Нет. Мы называем дальше. Реакцию. Ты умница моя. Реакцию. Вы же реагировали. Сначала на звук реагировали, а потом на движение. Конечно, на движение. Здорово. Хочу предложить вашему вниманию поиграть в новую игру. Как вы думаете, что это? Не знаю. Попробуем. Мягко? Попробуй мягко. А если я вот так заеду, не больно? На что похоже? На щупальца. Здорово. А щупальца у нас кто? Осьминожка. Здорово. Осьминожка. Заморожка. Конечно. Обсуждаем правила все вместе. Если водящик дотрагивается, мы забираем. А давайте мы еще усложним. Мы забираем каким способом? Ручки скрестим. Вот так. Да, вот так. Мы должны остановиться на месте и скрестить ручки. Для того, чтобы разморозить своего товарища, нужно подбежать к нему. Нет, не просто разморозить. Скрести ручки. Вы должны вот таким способом поднять ручки. Папа, и он разморозился. Все, понятно. Смотрим внимательно. Во времени передвигаемся аккуратно по всему залу. Сильный темп бега не надо. Либо
Идем шагом, строимся. Добегаем до конуса, после конуса поднимаем ногу сверху. И тогда только следующий начинает движение. Понятно? Когда вся команда переместится к конусу, только тогда вы все вместе идете на лад и выполняете последнее
смотри. Нет, пока не смотрим, ждем своих.
задачи дети изначально сразу были оговорены. И я считаю, что дети все отвечали на вопросы, которые я задавала по итогам каждой игры отвечали. Ребята знают, какие физические качества они развивают. Ребята справились с целями урока, задачами. Время выдержано, техника безопасности оговорена. Правила все несколько раз оговорены были в каждой игре. Нагрузка с простой игры, с легкой более, повышалась до более интенсивной. И к концу урока мы так же самое снизили ее. Восстановительные все упражнения были проведены. Немного, скажем так, то, что для ребят новые какие-то упражнения, где-то что-то, и видео было показано, рассказано, и после видео было обговорено. Ну, где-то инвентарь такой, знаете, как бы легкий, может быть, кто-то старался побыстрее выполнить, поэтому где-то что-то не так делали по несколько раз. Вот. Коллеги, вопросы задавайте. Вы регламент не выдержали немножко, да? У вас закончился раньше на 6 минут. Я еще не поставила еще один этап инвентарь для приседания, потому что поняла. Я не стала усложнять эту игру, потому что детей, как бы, наши знают уже эту игру. Ее можно было еще сильнее усложнить, чтобы подольше это время затянуть. Но для успеха детей я считаю, что достаточно было простого варианта. Можно у меня несколько вопросов, начиная с начала урока? Вы во время организации водной части, когда у вас строй детей двигается в движении, вы идете вместе с строем, то есть вы не идете навстречу к детям, да, как это по методике положено. И когда вы показывали эту игру с хлопками и топанием, поэтому они с первого раза немножко не получилось, потому что они не все увидели, что вы показали. Почему вы двигаетесь в направлении со строем? Они аж на вас отворачиваются и смотрят, и не могут понять, что им делать. Может быть, потому что, ну, еще, мы как бы, да, на своем классе они уже знают, наверное, поэтому чуть попроще. Да, Мне кажется, техники безопасности вы должны Двигаться, лицом к детям. Вы должны всех детей. вы должны двигаться навстречу к ним, либо стоять в одной точке, чтобы вас весь класс вы видели, и ваш весь класс видел. Это базовая методика организации урока и показа упражнений. Потом вот еще вы в плане конспекте указываете момент пульсометрии, но его не используете. Нет, там это не доудалял, наверное, в конспекте. Там... Вот здесь как бы, да. Он не нужен. Нет, он не нужен. Там просто не я распечатала, и не люблю. Немножко конспект не... И вот еще такой момент, вы в школе работаете в каком блоке? В начальном звене? Изначально, в старшем. В терминологии тоже это прям вот четко, как бы, да, ручки, пяточки, ножки. Нет, ну как-то мне кажется, Я понимаю, для когда- первого урока с чужими детьми это как бы жестко, если я начну говорить. Руки за голову ставь, на носках марш, или на пятках марш. Так Это должно прям... быть. Так Это должно так быть. должно быть, понимаете? Вы учитель физической культуры, Своих там нет. терминология, у нас терминология, как у любого другого. Это то же самое, что когда учитель физкультуры заходит в спортзал и говорит не спортивная скамейка, а лавочка. Лавочка, да. Это то же самое. Вот я в этом акцент. Как бы это не... Терминология строго. Может, я не прав, конечно. У меня вопрос будет. И конспект, когда составляете, вот то, что делают дети, это надо писать в деятельность ученика. Вот игру расписываете, деятельность ученика, потом делаете так. Да, составление конспекта. Располагаются лицевые линии, построены лицевые линии, что они делают. Сюда. Здесь включается только игра. И сюда же методические указания. У вас ни одного методического указания не увидите. Развернутый конспект должен быть накрытый лаком, развернутый, все четко. Задачу новых перед уроком не будет. Задачу мы услышали. Мы услышали только тему и цель урока через игры. А вот сами задачи мы потом проговаривали с детьми, да. А вот перед началом, ну, как бы мы это посчитали, что не расстраивайтесь вы. Мы просто вам говорим на будущее, чтобы вы не делали ошибки. Да. Это Когда должно жюри быть ничего так, да. не говорит, значит, вы вообще ничего не сделали. Когда жюри дает рекомендации, это наоборот хорошо. Мы же видим вас как бы
педагог. Мне кажется, я как-то урок давала, то я жестко прям, мне кажется, мне прям наоборот, когда вы такую разметку жесткую провели, а потом играть начали. Нет, все хорошо, контакт. Вы сами, вот вы, самое главное, вы сами цели урока достигли, которые вы поставили? Да. Вот вы должны вот Мы самое главное... развились и обговорили, и дети поняли, что, где, как вообще. Ну все, это самое главное. Детям интересно будет.